застыв, останется неуловимый, свободный, вечно ритмичный мотив, под который мы подобно космоса видим, так и вяжем петли событий с собой. Прикидываешь? С собой. Ага, да. Вот и посмотрим, что выйдет, когда мир переплетет нас с тобой. В унисон или на перебой, я помолчу, тогда может быть ты спой. Ведь спросят с обоих, здесь не о чем спорить. Ну или гадать на таро, так много иронии в том, что не стронется с места, пока не усвоен урок, не перрон, не поезд, и срок ограничен. Найти все различия не успела отлично, свет за собой выключен. Здесь все еще берегут электричество, ее величество. Пустота прячет в своих рукавах все сокровищницы и карты. Увы, не только твоя беда, что по незнанию трюка ты все еще веришь азарту. Привкус горький во рту и меняет цвета твоя хваленая правда. Но хватит сердца, ума и двух рук, и песок пересыпался заново в завтра. Смотри, все так очевидно. Кто внутри у тебя, кто у нас? Он и выйдет наружу, так давай, давай, подожги. И пусть горит эта священная битва против себя, у себя же внутри, но уже без оружия, как и положено на космоса нитям. Мы вяжем петли событий с собой, с собой. Я преклоняюсь к истокам, к сплетениям корней, из них истоткам, из волокон чистых идей, порой скользающих в тень, лежащего по деревам клубка кишащих отвратительных змей. Я хотел бы знать, чей силуэт нарисован молитвами детей прекрасной мечты, и что за образ высечен жестокими играми в богов людей красной земли. И какое отражение из этой истины выберешь ты, когда яркий диск солнца сменяется серебристым чистым диском луны, чей искренний свет сияет из темноты. Спасибо, друзья, за внимание. Я думаю, что мы сейчас все выразим словами или инструментами то, что хотим сказать. Я действительно счастлив присутствовать здесь вместе с вами.